А это уже ситуация в селе Ям в Домодедовском районе Московской области после атаки дронов. Пожар на одной из парковок. Именно здесь, как сообщили власти Подмосковья, погиб охранник Минторга. Двое получили ранения. А в самом Домодедово была повреждена железнодорожная станция. Движение поездов пришлось остановить. Дроны падали и взрывались на юге Москвы. Мэр Москвы Сергей Собянин примерно в 8 утра отрапортовал о 73 сбитых беспилотниках, летевших на город. Атака, по данным главы города, началась в половине 5 утра. Вот свидетельство жителей одного из микрорайонов российской столицы. Сильный взрыв произошел, я думаю, что в 5 с чем-то. Очень-очень сильный. Но потом увидели, что после Росавиации заявили, что ночью приостановили работу 3 аэропорта Подмосковья – Домодедово, Шереметьево и Жуковский. Во Внуково пассажиры также жаловались на задержку рейсов. Люди по 2,5 часа сидели в салоне самолета. Также ночью были введены ограничения на прием и отправку самолетов в Нижегородском аэропорту и в Ярославле. А это видеокадры очевидцев из Курска. Комментируя атаку беспилотников, губернатор Рязанской области рассказал, что в его регионе обошлось без жертв и разрушений. Журналисты телеграм-канала «Астра» со ссылкой на местных жителей сообщили, что под удар попал военный аэродром Дягилево. Минувшей ночью и утром на 10 регионах России было сбито 337 украинских беспилотников, доложило Российское министерство обороны в традиционной утренней сводке. Сколько дронов не удалось сбить, ведомстве не уточнили. Буквально полчаса назад украинский Держстат подтвердил атаку по территории России. Этой ночью в ведомстве сообщили, среди прочего был поражен московский перерабатывающий завод. Кроме того, были атакованы и процитированы ряд стратегических объектов России, которые используются для войны против Украины. Россия атаковала Одессу этой ночью с помощью беспилотников. В результате в городе начался пожар. Управление местных властей спасателей показали кадры ликвидации на свете. Областной администрации сообщили, что Израиль